Тавангэрийн алхаан товор гинэхой тавангэрдхэ шигэр гинэ. Какими шедеврами мы обладаем? Это загадка века, величайшая фигура в истории бурятского буддизма. Сгусток истории здесь. Чем мы обладаем? Да? Насколько это ценная вещь? Культура — это тоненькая корочка над лавой хаоса. Николай Владимирович, очень рады вас видеть здесь, в нашем музее, Национальный музей Бурятии. И мы очень рады, что вот историческая часть, на самом деле самая такая корневая и фундаментальная часть музея и музейных коллекций, это все-таки здесь. И мы находимся здесь, в Музее истории Бурятии имени Хангалова. Давайте поговорим о нашей буддийской коллекции. Может быть, я здесь не совсем объективен как специалист по буддийской истории, но мне кажется, что именно буддийская коллекция в Национальном музее является ее таким стержнем, да, сердцем всех основных ценностей, которые музей сохранил и довел до наших дней. Буддийская коллекция совершенно великолепна, невероятна и производит впечатление действительно не только для людей, далеких от буддизма, для которых это все экзотика, но и для нас, потому что дает нам шанс в очередной раз понять и оценить, какими шедеврами мы обладаем. И вот если посмотреть на буддийскую коллекцию в музее одной проходкой, мы видим, что значительная часть, большая часть самых впечатляющих артефактов – это то, что было сделано здесь. Хотя в буддийской коллекции есть много вещей привезенных, да, со всего буддийского мира, начиная от Сиама, и Таиланда, и Китая, и других стран, из Японии. Но все-таки самые впечатляющие вещи были созданы здесь, на этой земле. И вот мы сегодня были с вами в Алшер-Булаке, в этом великолепном строящемся буддийском комплексе. Ступа Сваямбху. Ступа Сваямбху. Но мы там были еще и потому, что это место рождения Буядар Булсагазар, нашего выдающегося скульптора Санжица Цыбикова, который создал целую школу оригинальной бурятской буддийской скульптуры, отличавшейся от всего окружающего, от монгольской традиции, от тибетской традиции, в первую очередь тем, что Санжи Цыбиков, ученики, научились совершенно шедевральным образом работать с деревом и папье-маше. Да, и вот эта техника, она позволяла им создавать чрезвычайно тонкие, эстетически очень утонченные скульптуры. И то, что они дошли до наших дней, сохранились, это, конечно, огромное счастье. И не просто стечение счастливых обстоятельств, но и, конечно, скрупулезная работа музейных работников. Николай Владимирович, мы сейчас с вами находимся в уникальном месте, которое называется Алшер-Булак, место в Иволгинском районе нашей республики, Бурятия, и место, где во многом связано с именем уникального мастера, мастер Санжи Цыбиков. Пожалуйста, расскажите немножко о нем. Вы уже сами все рассказали. Нет. Вы все-таки, вы как историк, я думаю, вам больше и четче расскажете. Я как историк могу сказать, что находиться в этом месте, это, конечно, совершенно фантастические ощущения, потому что это место, оно прям очень
насыщенной историей, такой сгусток истории здесь. И он связан не только с Хамболамой Тигиловым и Санжи Цыбик-Цыбиковым, статуя пока еще не законченная, но совершенно замечательная, которую мы сейчас здесь видим. Это еще и то место, откуда, собственно, начинается бурятский буддизм после его институционального разрушения, да, которое произошло в течение 30-х годов. И так очень много всего связано с этим местом. И я очень рад видеть то, что сейчас это место снова наполняется жизнью, возрождается, да, строится вот такой замечательный комплекс. Но для нас, конечно, важнее всего фигура Санжи Цыбик-Цыбикова. Мы знаем, что он здесь именно родился, в этом месте, хотя у большинства людей, которые знакомы с его творчеством, первая ассоциация с тем, что он все-таки создатель рангойской школы буддийской скульптуры, но на самом деле именно отсюда он происходит. Здесь люди, проживавшие в Ашурбулаке, по всей видимости, насколько я понимаю, были прихожанами Нгажинского датсана. Санжи Цыбик-Цыбиков для нас очень важен, потому что самая, скажем, сердцевина, да, буддийской коллекции Национального музея в первую очередь все-таки состоит из его работ. Как же начинался наш музей? Давайте мы вспомним наших предшественников. Я думаю, что это был такой абсолютно по тому времени подвиг. Да, ну, как вы сами знаете, Национальный музей имеет, скажем так, несколько источников для своего формирования. Это был и Республиканский краеведческий музей, и вот антирелигиозный музей, который создавался в самый разгар советской борьбы с религией. Это, с одной стороны, ужасающее время, потому что в течение фактически одного десятилетия, то есть с конца 20-х по конец 30-х годов, институциональному уничтожению подверглась буддийская сангха. Есть мнение, что буддизм – это единственная мировая конфессия на территории Советского Союза, которая была, институты, которые были уничтожены полностью. То есть, несмотря на то, что и православие, и ислам также подверглись совершенно варварскому подавлению, но буддизм в численном отношении был гораздо меньше, скромнее. Буряты, тувинцы и калмыки в совокупности, конечно, не могли сравниться по числу последователей там, с числом мусульманских народов, не говоря уже о православных. И вот эта вот полная институциональная деконструкция буддизма, она поставила под вопрос вообще какие-либо перспективы его последующего восстановления. И вот в этот момент миссия музейных работников оказалась совершенно судьбоносной, потому что перетянуть этот мостик между угасающим, исчезающим прошлым и нашим временем стало возможным только благодаря сотрудничеству музейных энтузиастов с ламами. Мы знаем, например, что, по крайней мере, два таких ярких и важных музейных деятелей, стоявших у основ антирелигиозного музея, как Генин Дарма Нацев и Жалсан Жапович Жабон, оба в прошлом были хуараками, ламами, один, по-моему, в Каренском датсане, другой в Цагатском датсане. Они имели глубокие и широкие связи в ламской среде, и в то же самое время они сумели встроиться вот в эту новую советскую антирелигиозную систему. Очень интересно, да, что создается общество воинствующих безбожников, которые как бы начинают под лозунгом сохранения для государства собирать те предметы, которые остающиеся еще тогда в датсанах. Да, разрушающихся, правда, уже. Все верно, я согласен, но надо, правда, осознавать и то, что в этой среде воинствующих безбожников было огромное количество людей, которые верили в то, что это все это достойно полного уничтожения. И мы знаем, что значительная часть буддийских артефактов, ценнейших произведений искусства, книжного, скульптурного, иконографического и так далее, было просто уничтожено. Знаем, например, из оперативных донесений, что вот эти вот разгромные команды использовали там, буддийские рукописи как
как папиросную бумагу, утепляли окна ими. Много вот этих деревянных скульптур было сожжено, пущено на дрова и так далее, и тому подобное. Дацанские здания использовались по хозяйственным нуждам, как зернохранилище, как скотобойни и так далее. Но в том-то и, скажем, такая диалектика бытия, да, в том состоит весь парадокс, что внутри воинствующих безбожников были и не вполне воинствующие безбожники, а были люди, которые, я могу это вполне допустить, встроились в эти ряды с одной целью. Для того, чтобы, используя организационную силу этой лиги, которая по количеству последователей даже превышала число там, членов партии по всей стране, чтобы, пользуясь своими членскими привилегиями доступу к объектам разрушения, да, выполнять совершенно обратную функцию, да, вывозу, спасению, защиты, сохранению, в последующем и реставрации тех объектов, которые подверглись уничтожению. Дашид Аржой Тигилов, вот немножко можете про него сказать? Ну так вот, наверное, в связи со всеми вот этими событиями бурятского буддизма, да? Да, и он тоже родом отсюда, да? Да, он в общем, из этой большой местности, так скажем, да, с ней связан, и был, как, насколько мы знаем, был Ширету Мингажинского дацана, с которым это место в том числе ассоциируется. Но про Итигилова действительно так много уже сказано, и настолько это парадигматическая такая фигура в истории бурятского буддизма, некая такая ось, да, вокруг которой дореволюционная история буддизма вращается, а потом выяснилось, что он стал тем мостом, связующим звеном, которое вот это дореволюционный, так скажем, предреволюционный золотой век бурятского буддизма связывает с дальнейшей историей, с историей возрождения буддизма в Бурятии. И в этом плане это, да, действительно такая ось или гвоздь, на котором держится вся эта история. И в этом плане, да, Итигилов – это, конечно, величайшая фигура в истории бурятского буддизма. А что касается Гениндарны Нацию и особенно Жалсана Жабона, известно, например, вот в последнем случае с Жалсаном Жабоном известны его дружеские и такие чисто человеческие, уважительные отношения с Агланом Даржиевым и с другими высокопоставленными ламами, благодаря которым был спасен сандаловый Будда. Да, вещь, которую мы до сих пор еще до конца не можем оценить, потому что те исследования, которые были проведены, все-таки не дают полной картины, насколько древняя эта статуя. Как известно, я напомню, что именно сандаловый Будда считается первым прижизненным изображением Будды Шакьямуни. Так это или не так, мы не знаем, но то, что это совершенно уникальный артефакт, уникальное сокровище, да, всего буддийского мира, без преувеличения, и то, что оно дошло до наших дней, во многом заслуга, конечно, Жалсана Жапача Жабона, одного из создателей антирелигиозного музея и, соответственно, стоящего у истоков Национального музея. И вот у Аглана Даржиева в голове сидела такая идея, которую я бы сформулировал как некий такой бурятский буддийский империализм. Да, сделать Бурятию альтернативным центром буддизма. И для этого он... Альтернативным от Тибета. От Тибета, альтернативным от Пекина. От Пекина, от Доланора, Монголии. На самом деле таких центров было несколько. И по задумке Аглана Даржиева, я, конечно, только об этом догадываюсь и предполагаю, было сделать Бурятию вот одним из таких крупных центров. Для этого он сюда, собственно говоря, стягивал вот эти вот ценнейшие артефакты, такие как статуи сандалового Будды Занданжу и атлас тибетской медицины, несколько ценнейших комплектов ганджура и данжура. Николай Владимирович, мы с вами находимся в сокровищнице, в фондах нашего музея. И, конечно, один из уникальных, действительно шедевральных памятников, который хранится в нашем музее, это коллекция ганджура.
И их всего 111 томов. Я знаю, что вы исследуете эту тему, и мы работали с вами долгое время. Пожалуйста, давайте мы чуть-чуть расскажем поподробнее про данный памятник. Угу. Да, я вообще могу сказать, что это загадка века, да, потому что в международной науке изучения буддийского канона, к сожалению, этот экземпляр Ганжура никак не фигурирует. И здесь еще, так сказать, полно загадок, да, мы не знаем, какого времени этот Ганжур, когда он был создан. И на самом деле мы мало знаем о том, в том числе, при каких обстоятельствах он попадает в Бурятию. Но вы знаете, что я 15 лет работал в другом специализированном учреждении. Хранилище восточных рукописей, мы знаем. Да, по хранению восточных рукописей. Но вы занимались этой темой. Да. Я занимался, и у нас там тоже хранится Ганжур. Хранится несколько экземпляров Ганжура, в том числе и особо ценный монгольский Ганжур. Но вот этот... В чем отличие? Да, сразу же. Да, этот Ганжур на тибетском языке. Вот 111 томов, насколько я знаю, хранится в запасниках музея. Один из томов выставлен в экспозиционной части. Он в традиционном исполнении, да, заворачивается в такую вот тканную оболочку, называется жанши, тибетское слово. Да. Сверху и снизу он придавлен вот такими вот массивными досками, хафтасами. И все это заворачивается в такие вот ремни кожаные. И на караванах верблюжьих его вывозили в свое время из Тибета, из Лхасы. Это бумага многослойная. Это бумага. Да? Это сколько здесь бумага. Примерно слоев? Посмотрите, вот даже где-то... Ну, поскольку это первая страница, да. Она в несколько слоев. Бумага черная, как мы видим, да, это тоже специальная технология, так называемая индиго. И мы видим вот первая страница, вот это золотые чернила, которыми выполнены рамки, какие-то технические элементы, типа название тома, название страницы и так далее. Но сам Ганжур при этом выполнен в золоте. В золоте первой страницы, а далее в серебре. Серебряная краска. То есть золото в виде золотой пыльцы добавлялось в чернила, и, в общем, вот таким образом это все писалось. Вот это вот страница титульная, да, и здесь, естественно, она выполнена очень парадно, мы видим название рукописи. Вот самое, на мой взгляд, шедевральное вот в этой части Ганжура, это, конечно, и его иллюстрация. Они выполнены отдельно на грунтовном полотне и приклеены сюда отдельно. Там, здесь, по всей видимости, Будда Амитабха красного цвета, да, помещен. Очень тонкая живопись. Чрезвычайно тонкая работа, да, чрезвычайно тонкая работа. И вот далее вся основная часть Ганжура, все остальные страницы написаны серебром. Это все, Николай Владимирович, это ручная работа, да? Естественно, да. Это такой ручной, очень тщательный труд, который занимал, наверное, огромное количество времени. Да, и это специальное подразделение внутри крупных больших буддийских университетов, буддийских монастырей, которые занимались изданием такого рода книг. А на ваш взгляд, кто примерно, в каком монастыре это могло быть создано? Ну, хотя бы примерно. Понятно, что мы историю, вот у нас нет документальной, скажем так, истории, да, по поступлению этого. Да, по некоторым архивным документам, по свидетельствам, этот комплект Ганжура был доставлен в Бурятию из Лхасы как подарок от 13-го Далай-ламы. По всей видимости, это лхасский Ганжур. То есть лхасское издание, оно не такое старое, это начало 20 века. Но это то, что касается, собственно говоря, самого физического объекта. Текст, который включен в этот комплект Ганжура, он может быть гораздо старше. И вот в этом как раз заключается задача исследователей, чтобы определить, насколько старая редакция этого Ганжура. Да? Потому что Ганжуры все классифицируются по дате составления. Вот
когда был составлен конкретно этот ганжур, мы не знаем. Те идеи, которые ну, в то время, до начала 20 века, скажем так, формировались в голове вот выдающихся наших лам, в том числе, конечно, Бхагван Даржиева, о том, что центр буддизма, да, стал. И мы сейчас, вот что, на ваш взгляд, происходит? Мы же сейчас в современном, мы с вами живем уже почти в четверти 21 века, да? Да. То есть у нас сейчас процесс другого пересмысления. Я думаю, что мы находимся на некоем этапе, или, может быть, в начале того этапа, чтобы для самих себя решить и понять, чем мы, собственно говоря, владеем. Потому что если более или менее нам понятна ценность сандалового Будды, и действительно там проводились исследования, есть какая-то более или менее понятная интерпретация и точка зрения на этот объект. То же самое с атласом тибетской медицины, который публиковался в отдельном издании, да, репринтном. Вот этот объект, к сожалению, пока еще своего достойного места не занял в нашем сознании. Чем мы обладаем, да, насколько это ценные вещи. И вот для этого как раз и нужна экспертиза, нужна работа специалистов, чтобы это все определить. Я думаю, после определения, экспертного определения ценности этого объекта, конечно, по-настоящему начнется новый этап о том, как лхасский ганжур, как его презентовать, каким образом его репринтно издавать, это необходимо делать, как его экспонировать не только, может быть, в Улан-Удэ, но и в других городах России, может быть, за рубежом. Все это будет возможно понять и выработать какие-то стратегии, да, после того, как мы поймем, что это такое, насколько это ценное издание. А что вот для вас, как может знание древние атласа тибетской медицины, малого ацагатского атласа, вот тех старых традиций бурятской традиционной медицины, вот как они вот с точки зрения современности, современных молодых людей, тех, кто вообще далек от этого, что может дать эти знания? Каким образом они могут преломиться или модернизироваться, или трансформироваться? И вообще как, вот, на ваш взгляд? Ну, вообще, 20 век привел не только к расцвету науки и технологий во всем мире, он также привел к глубокому разочарованию наукой. Потому что наука привела людей к порогу собственного уничтожения. Наука во многом, и я это говорю как ученый, наука во многом ответственна за катастрофическое ухудшение окружающей среды. Да? Все это ведь научные технологии, которые в том числе и негативным образом воздействуют на нашу жизнь, хотя, конечно, позитивные аспекты совершенно невероятны, но тем не менее негативные аспекты также велики. К чему я это говорю? Я говорю это к тому, что тибетскую медицину необходимо воспринимать тоже как упорядоченную систему научного знания, основанную на эмпирическом наблюдении за свойствами лекарственных растений, имеющих лекарственные свойства, и других каких-то веществ, которые используются в тибетской медицине. Поэтому, да, к тибетской медицине нужно относиться и подходить к ней не как к какой-то средневековой алхимии, к лженауке, а как вполне позитивному эмпирическому знанию, да, которое с помощью многих веков экспериментов смогло нащупать такие подходы к лечению человека, человеческого тела, которые имеют серьезные преимущества перед вот этой медикаментозной наукой, с которой мы сегодня взаимодействуем. Поэтому я думаю, что исследования в этой сфере, они еще очень многое могут послужить, да, для здоровья человечества. Ну, мы все, понятно, что мы уже как бы начинаем постепенно привыкать к ИИ, к нейросети там, и так далее, да, и вот разговаривая с вами до этого, вы предложили о том, что ИИ может каким-то образом модернизировать тексты, да, ну, тексты расширенного аннотации там, и так далее. А что еще может предложить, на ваш взгляд, нейросеть для музейного исследования или вообще для музейной экспозиции? Я уже
много лет занимаюсь так называемыми археографическими исследованиями, когда мы с командой выезжаем в районы Бурятии и ищем буддийские манускрипты и печатные, редкие печатные издания, которые до сих пор находятся или же в собственности обычных семей, и эти вещи достались им еще от родителей, от дедушек, бабушек, или же в датсанских книгохранилищах. В большинстве случаев, или даже в 100% случаев, никак не приспособленных, на самом деле, для цели хранения. В чем наша миссия и задача наших археографических проектов? Она заключается в том, не в том, чтобы изымать эти ценнейшие рукописи и вывозить их в специализированные хранилища. Я не думаю, что мы имеем на это право. Это собственность людей, которые оказались у них на руках в результате того, что их предки с риском для себя, для своей свободы, даже жизни в период, когда эти рукописи подвергались уничтожению, смогли спасти, сохранить эти книги. Но современная технология позволяет нам выезжать и делать высококачественные копии, цифровые копии этих вещей, чтобы сохранить эти рукописи для ученых, для практиков буддизма, для потомков, для будущего. Говоря шире, этот подход можно назвать музей без стен. Когда музей не просто хранит то, что у него есть, или когда музей не ждет, когда собственники этих коллекций принесут ему... Вдруг захотят. Да, захотят по какой-то причине принести и сдать на хранение артефакты. Музей, я уверен, может и должен активно искать пути для пополнения своих коллекций и для спасения ценнейших рукописей. Я так думаю, что их тысячи еще находятся вот в этом уязвимом состоянии. Еще помимо рукописи вы говорили об историях людей, да? Да, верно. Устная история. Совершенно верно. Я говорю о книгах просто потому, что это моя специализация, но на самом деле, конечно, такого рода проекты вполне могут предполагать и сбор устных историй. Да? Это, на самом деле, уже давно весьма такой популярный жанр, которым занимаются многие и музеи, и научные учреждения. И он никогда не потеряет свою актуальность. Огромное количество людей, которые сегодня обладают неоценимым жизненным опытом, огромными знаниями, но при этом в очень почтенном возрасте, и мы могли бы, музейные работники, совместно с учеными-исследователями, брать у этих людей интервью, записывать их в качественном цифровом звуке. В дальнейшем музей мог бы использовать эти истории при согласии, конечно, самих информантов в экспозиционной деятельности, да, внедрять эти рассказы в аудиогиды, в рассказы о конкретных артефактах или каких-то эпизодах истории и так далее. Вот эта концепция музея без стен – это вот первое очень популярное направление. Вторым очень популярным направлением, тесно связанным с первым, является музей как третье место. То есть музей, который занимается не только своей непосредственной профильной деятельностью по хранению и экспонированию культурного наследия, но и как место, где артефакты реставрируются, где они каким-то образом взаимодействуют там с учеными, с широкой публикой. Место постоянных лекториев, разного рода мероприятий, призванных к тому, чтобы продвигать это культурное наследие в широких слоях населения. Вот, мне кажется, два этих направления, я сужу об этом со стороны, и музейным работникам, конечно, гораздо виднее, куда нужно развиваться. Но мне кажется, вот эти два направления, они могут существенно расширить миссию музея. То, что касается искусственного интеллекта, тема очень важная, горячая в наше время. Искусственный интеллект имеет как большой разрушительный эффект. Я об этом говорю как преподаватель, и от этого, конечно, очень страдаем, потому что студенты сейчас во многом
Просто берут и... профанируют, да, учебный процесс через замену как бы своего мыслительного процесса искусственным интеллектом. Даже не прочитывая. Да, зачастую так, к сожалению. Мы с этим стараемся, конечно, бороться. Пока еще нам это удается сдерживать, так скажем, да, вот этот фронт. Мгм. Но на искусственный интеллект можно смотреть и с другой стороны. Да, у него совершенно колоссальный созидательный эффект. И все зависит от того, как мы этим орудием пользуемся. Мгм. И для музея, мне кажется, тут огромное благодатное поле. Искусственный интеллект может существенным образом улучшить маркетинговые стратегии для музея, для продвижения выставок, каких-то спецпроектов. Согласна. Да, дает ценные подсказки, как нужно разговаривать с разными группами, социальными группами, как нужно разговаривать со школьниками, как заинтересовать пенсионеров и так далее. Потом искусственный интеллект можно очень плодотворно использовать для такого кардинального пересмотра текстуальной части музея, да, которая сегодня написана очень квалифицированно, но зачастую без учета, скажем так, уровня понимания Современного текста, зрителя, да, да. современного зрителя, современного посетителя музея. Мгм. Здесь, мне кажется, искусственный интеллект особенно, Нам в помощь. да, особенно технологии вот создания текстов, они способны существенно увеличить, улучшить эту текстовую часть. Спасибо. И, Николай, наверное, в заключение хотела бы такой вопрос, знаете, что бы вы пожелали, наверное, вот нашему, вы знаете, что у нас музей строится, новый национальный музей, новое здание, есть очень много ожиданий по этому поводу. А что бы вы пожелали бы будущему посетителю, ну, условно скажем, в 2040 году, который придет в музей, и что бы вот вы могли бы сказать вот с этой позиции сегодняшнего дня? Ну, новое здание это прекрасно, потому что оно позволяет осуществить в жизнь такие смелые решения, которые трудно осуществлять в рамках старой концепции. Поэтому переезд в новое здание музея я всячески приветствую. Считаю, что это редкий шанс для того, чтобы очень многое переосмыслить, да, в том, как музей устроен, в том, как он функционирует. И в будущем вот в рамках все того же самого, все той же самой парадигмы музея как третьего места, мне хотелось бы, чтобы музей стал не просто местом, куда мы приходим, чтобы что-то посмотреть, Мгм. но и местом, куда мы приходим отдохнуть, куда мы приходим попить кофе, пообщаться с друзьями. Для молодежи я вот каждый раз приезжаю в Улан-Удэ, поражаюсь, сколько у нас молодых людей, у нас улицы просто в основном, да, бурлят молодежью. И видно, что им мало есть куда пойти. И музей мог бы стать таким местом, которое вот предоставляет пространство для того, чтобы люди просто приходили, отдыхали, общения, да? общались, да, друг с другом. Мне кажется, это было бы здорово. Ну, и мне бы хотелось пожелать музею остаться самим собой, несмотря на все эти эксперименты, да, и продолжать свою главную функцию — сохранение культурного наследия. Знаете, у Фридриха Ницше есть такая аллегория, что культура — это тоненькая корочка Мгм. Мгм. над лавой хаоса. То есть мы живем в мире, который стремится к энтропии, к саморазрушению, да? И человечество вообще вполне способно себя разрушить. Мы сегодня говорили о репрессиях, да, и мы видим, как легко можно было в течение одного десятилетия Все разрушить. разрушить то, что создавалось веками. И вот эта благородная функция музея как раз заключается в том, чтобы охранять вот эту тоненькую корочку от разрушения. Да? Мгм. Кроме музея, театра и других культурных учреждений, кто сможет это сделать? Кто сможет это сделать? Никто. И вот перед этой бездной хаоса и разрушения музей держит вот этот фронт защиты, красоты, эстетики, упорядоченности и, наверное, разума.
Поэтому, да, мне хотелось бы пожелать музею в первую очередь сохранить вот эту свою миссию и функцию.